блядь, Димон. Дура, блядь, а. Твою мать, блядь, а. Выходит вопрос о смене министра обороны, и что эта тема сейчас активно обсуждается в украинских правительственных кругах, как мне получилось сейчас. Согласно действующей Конституции, президент имеет... Чего-нибудь с миром сделать, или он должен воевать до последних, как сейчас, кстати, и происходит. С Боингом все понятно. Во всем виновата Россия. Вопрос только обвинения в том, это мы подбили этот Боинг, чтобы свалить на Украину, или просто... Вот зачем этот вопрос даже не стоит? Ну, все равно же Россия. Или мы дали... Ёбаный рот, блядь. Прямо без пересадок, да, ведь садится? Буквально через полчаса в эфире появится богиня. Тихо, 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 не бойся. Лен, тихо. Успокойся. Есть контакт. Ну зачем опять не врешь в глаза, что ты не веришь в чудеса? Мы больше не станем играть в морской бой. Твою мать же нахуй! Блядь! Пиздец. Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a paru très long, loin de la maison.
j'ai pensé à toi.